أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. चंद जुमे पहले तक अमली इस्लाह के तरीकों के बारे में Несколько недель назад я прочитал несколько пятничных проповедей о пути исправления в практических делах, в которых также было упомянуто о том, каким себе представлял Всевышнего Аллаха обетованный Мессия мир ему, и о том, что Он рассказал нам о пути обретения знания о Боге и о любви к Нему, и Он также указал нам пути обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. И также Он рассказал о получении нового слова Всевышнего Аллаха и о том, как Всевышний явил чудеса и знамения в Его поддержку, и с каким блеском они исполнились. Все это есть те вещи, которые мы должны стараться обрести в свете Писаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему, для того, чтобы Его слова стали средством укрепления нашей веры и развития в практических делах. Так что сегодня я представлю перед вами в качестве примера несколько писаний и изречений Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в которых он наставлял нас относительно глубокого понимания Бога. Если говорить только об этой теме, то в его писаниях можно найти десятки и даже сотни страниц. Тем не менее, как я уже сказал, сегодня в качестве примера я представлю вашему вниманию только несколько избранных цитат, которые объясняют нам, что такое маарифат Иллахи, глубокое понимание Бога. Пророки и святые люди занимают в этом особое место. Но какой уровень знания об этом должен иметь обычный человек? Вообще-то я старался брать легкие для понимания цитаты, но возможно, что некоторые места могут показаться трудными. Но как бы то ни было, Хазрат Обетованный Мессия мир ему, наставляя нас относительно путей достижения Всевышнего Аллаха, изрекает: чтобы дойти до Всевышнего Бога, человек нуждается в двух вещах. Первое — избегать порока. И второе — совершать благие дела. Только оставление порока не является проявлением какого-то особого таланта. Факт заключается в том, что, начиная с того времени, как был сотворен человек, эти две силы присутствуют в его природе. С одной стороны, страсти его души склоняют его к совершению греха, а с другой стороны, огонь любви к Богу, которая скрыта в его природе, сжигает сухую траву греха, подобно тому, как физический огонь, очевидно, сжигает физическую сухую траву. Но создание духовного огня зависит от понимания Бога. И когда будет понимание Бога, появится этот огонь, потому что любовь и страстная любовь ко всякой вещи связана с ее пониманием. Вы не можете страстно любить ту вещь, красота и достоинство которой вам неизвестны.
Так что знание и понимание красоты и достоинства могучего и Всевышнего Бога создает любовь к Нему, и огонь этой любви сжигает грехи. Но обычай Аллаха продолжается таким образом, что понимание даруется обычным людям посредством пророков, и они обретают этот свет от их света. И то, что даруется им, они получают благодаря повиновению пророкам. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему четко и ясно разъяснил: «Я глубоко изучил все религии, проанализировал их, и затем сделал такой вывод, что в настоящее время только ислам является той религией, которая в любое время может создать истинное понимание Всевышнего Бога, потому что он является той религией, чей пророк жив, чье учение живо. И благодаря любви и повиновению святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, на вас тоже может низводиться слово Всевышнего Аллаха, и могут открываться двери Божьего света, и вы можете получить от них изобильную пользу. А затем, разъясняя то, что суть ислама и понимание Бога связаны друг с другом, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Бог сделал знание и понимание средством обретения сути ислама. И хотя для обретения сути ислама есть и другие вещи, такие как, например, пост, намаз, мольба и все Божьи повеления, которых больше 600, но все это зависит от знания, величия и единства Его сущности и глубокого понимания таких Его качеств и атрибутов, которые проявляют могущество и проявляет красоту Его святейшества Создателя, славно имя Его, являющегося средством обретения всех средств. Хазур поясняет, это означает, что знание о величии и единстве Всевышнего Аллаха и глубокое понимание Его знамений и качеств, все это зависит от должного понимания и знания Его. Далее он изрекает: потому что пока сердце человека пренебрегающее, и он полностью лишен понимания Бога, у него не может появиться способности держать пост и совершать молитву, возносить мольбу и делать подаяние. Причиной всех этих праведных добрых дел является только глубокое понимание Бога, и все эти и другие средства на самом деле являются средствами глубокого понимания Бога, Его творением и Его сыновьями и дочерями. И началом появления глубокого понимания Бога является проявление имени Всемилостивого Рахман, а не какое-то Его деяние или мольба. Более того, Он дарует изобильную милость без какой-либо причины. Это является всего лишь Его даром. Он наставляет кого угодно Ему и оставляет в заблуждении кого угодно Ему. Но затем, благодаря добавлению праведных дел и красоты веры, это глубокое понимание Бога увеличивается. Хазур поясняет, во-первых, это глубокое понимание Бога даруется Всевышним Аллахом и благодаря Его милостивости, рахманияту. Но что должен делать человек после того, как ему даруется это глубокое понимание? Ему необходимо совершать праведные, добрые дела и создавать еще большую красоту в своей вере. И когда будет красота в вере и будут совершаться добрые дела, то глубокое понимание Бога тоже будет увеличиваться. Далее Обетованный Мессия мир ему изрекает:
увеличивается до такого уровня, что в конце концов низведением откровения и Божьего Слова вся грудь человека освещается тем светом, который называется исламом. Затем, рассказывая о глубоком понимании Всевышнего Аллаха, избавлении от грехов, обретении способности совершать добрые дела, увеличении уровня мольбы, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: факт заключается в том, что никакой человек действительно не может избавиться от греха и не может поистине любить Всевышнего Бога и не может страшиться Его так, как это следует, до тех пор, пока он не обрел по Его милости и щедрости глубокое понимание Его, и ему не дарована от Него сила. Абсолютно ясно, что всякий страх и всякая любовь получается только благодаря глубокому пониманию. Все вещи этого мира, к которым привязывается человек и любит их, или боится их и убегает от них, все это происходит в сердце человека только после глубокого понимания этих вещей. Да, это является правда, что глубокое понимание невозможно обрести до тех пор, пока не проявлена милость Всевышнего Бога. И благодаря милости Всевышнего Бога появляется глубокое понимание. И затем, посредством глубокого понимания, ему открывается дверь поиска истины и лицезрения ее. Хазур поясняет, и тогда, после появления этого глубокого понимания, ему открываются двери поиска истины, и он видит истину. Далее он изрекает, и затем, благодаря приходу милостей, снова и снова, эта дверь остается открытой и не закрывается. И затем, благодаря этой милости, это понимание остается. Божья милость делает глубокое понимание очень чистым и сияющим, и удаляет преграды между человеком и Богом, и удаляет пыль и прах души, побуждающий ко злу, и дарует силу и жизнь человеческому духу. И он освобождает душу, побуждающую ко злу, от тюрьмы побуждения ко злу, и очищает от грязи плохих желаний. И тогда в человеке происходит своего рода изменение, и его натура тоже не приемлет грязной жизни до такой степени, что самым первым движением, возникающим в его душе благодаря Божьей милости, является мольба. Не считайте, что мы тоже каждый день возносим мольбу, поскольку всякая молитва, которую мы совершаем, является мольбой. Потому что та мольба, которая появляется после глубокого понимания и благодаря Божьей милости, имеет другой вид и другое состояние. Она что-то губящее. Она является смягчающим огнем и притягивающей к себе милосердие Бога, подобно магниту. Она является смертью, но в конце концов оживляет. Она является сильным потоком, но в конце концов становится спасительным ковчегом. И всякая проблема решается ею, и всякий яд в конце концов становится противоядием. Это и есть статус глубокого понимания Бога. И затем, разъясняя, почему человек склоняется к совершению греха и почему сердце находится под властью души, призывающей ко злу, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: причиной смелости в совершении грехов тоже является отсутствие в сердцах страха пред Богом. Но как может появиться этот страх? Для этого крайне необходимо глубокое понимание Бога. Чем больше будет глубокое понимание Бога, тем больше будет этот страх. Тот, кто больше знает Бога,
тот больше страшится его. Главным в этом является глубокое понимание, результатом которого является страх пред Богом. Глубокое знание является такой вещью, при обладании которой человек опасается даже самых низких насекомых, таких, например, как комар и овод. Так, например, каждый, у кого есть глубокое знание о комарах и оводах, старается защитить себя от них. Тогда в чем причина того, что человек настолько смел в противодействии повелениям того Бога, который является всевластным, всезнающим, всевидящим и хозяином всех земель и небес? Если вы подумаете об этом, то вам станет понятно, что это происходит по причине отсутствия глубокого понимания. Хазур поясняет, то есть нет верного знания о Всевышнем Аллахе, и поэтому появляется склонность к совершению грехов. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: есть много таких людей, которые на словах признают существование Всевышнего Бога. Но если заглянуть в их сердца, то становится известно, что в них присутствует атеизм. Потому что, когда они погружены в мирские дела, они совсем забывают о гневе и величии Всевышнего Бога. Поэтому очень необходимо, чтобы вы, о люди, попросили у Всевышнего Аллаха глубокого понимания Его. Без этого никоим образом не будет обретена совершенная убежденность. Она будет обретена тогда, когда будет известно, что в порывании связи со Всевышним Аллахом содержится смерть. Если, с одной стороны, вы возносите мольбу для защиты от греха, то, с другой стороны, не прекращайте совершать практические дела. И не принимайте участие и оставьте все такие собрания и заседания, на которых есть побуждение к греху. И вместе с этим продолжайте взывать с мольбой. Хазур поясняет: теперь посмотрите, какие в мире в наше время есть собрания, побуждающие к греху. С одной стороны, есть телевидение, интернет и такие социальные сети, как Facebook, и с другой стороны, появились такие люди, которые начали ощущать их вред. Недавно в новостях было сообщено, что в Америке из-за того беспокойства, которое создал Facebook, было закрыто более 600 тысяч аккаунтов. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Да будет известно вам, что человек не может избавиться от тех бед, которые с ним происходят по предопределению и решению Всевышнего Бога до тех пор, пока его не сопровождает помощь Всевышнего Бога». Затем, еще больше разъясняя, что без глубокого понимания Бога невозможно спасти себя от грехов, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: с полной убежденностью помните, что способность защититься от грехов можно обрести только тогда, когда человек полностью верует во Всевышнего Аллаха. Главной целью человеческой жизни является спасение от хватки греха. Посмотрите, ребенок может захотеть схватить змею и даже взять ее на руки, но каждый умный и разумный человек, знающий, что змея может ужалить и убить его, никогда не проявит смелости даже подойти к ней. Более того, если ему стало известно, что в каком-то доме есть змея, он даже не войдет в него. Также тот, кто считает яд губительным, не проявит смелости употребить его. Также до тех пор, пока человек не стал твердо убежден в том, что грех является очень опасным ядом, он не сможет спастись от него. А эта твердая убежденность не может появиться без глубокого понимания. Хазур поясняет, то есть человеку известно, что змея и яд опасны, поэтому он защищает себя от них. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает:
Тогда в чем причина того, что человек настолько смел в совершении греха, несмотря на то, что он верует во Всевышнего Бога и считает грех грехом? Для этого нет никакой другой причины, кроме того, что он не обладает тем глубоким пониманием и той проницательностью, которые создают такую природу человека, которая сжигает грех. Если этого не происходит, то тогда придется признаться в том, что, упаси Аллах, ислам лишен своей главной цели. Этой цели совершенным образом достигает только ислам. И есть только один способ достижения этой цели. И этот способ — общение и диалог с Богом. Потому что только благодаря этому появляется совершенная убежденность в существовании Всевышнего Аллаха. И только благодаря этому становится известно, что Всевышний Аллах на самом деле очень недоволен грехом и наказывает за него. Грех является тем ядом, который вначале бывает маленьким и затем становится большим, и в конце концов он приводит человека к неверию. А затем в другом месте, говоря о важности глубокого понимания Бога, для того, чтобы защитить себя от грехов, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: глубокое понимание Бога тоже является одной из тех вещей, которые препятствуют человеку совершать грех. Так как, например, тот человек, который считает мышьяк, змею и тигра убивающими, не приближается к ним. Хазур поясняет, то есть, поскольку он знает, что все эти вещи могут убить человека, поэтому он к ним не приближается. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: также и вы, когда у вас будет глубокое понимание Бога, вы не будете приближаться к греху. И для этого очень необходимо, чтобы вы приумножились в твердой убежденности, которая будет увеличиваться благодаря мольбе, и сама молитва является мольбой. Чем больше будет украшаться ваша молитва, тем больше вы будете избавляться от грехов. Глубокое понимание Бога не образуется только словами. Большие философы оставили Бога из-за того, что они бросили взгляд на вещи, сотворенные Богом, как мы рассказали об этом в книге Барахиин. Хазур уточняет, Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал об этом в своей книге Барахине Ахмадия. Далее он изрекает, когда человек видит любую сотворенную вещь, у него появляется потребность узнать о ее Создателе, о том, что у нее должен быть Создатель. Но этим не подтверждается, что у нее есть Создатель. Должен быть — это одно, а есть он или нет — это другое. И знание о том, что он есть, не приобретается ничем иным, кроме мольбы. Люди, пользующиеся только разумом, не могут обрести знание о том, что он есть. Хазур поясняет, то есть если использовать только разум, то невозможно ощутить различие между «должен быть» и «есть», то есть невозможно узнать разницу между ними. Далее Обетованный Мессия мир ему изрекает: по этой же причине поговорка «Бога можно познать только посредством Бога», и слова аята «не постигает его взоры» означает, что невозможно познать Бога только посредством разума. Напротив, Он позволяет узнать о своем существовании благодаря тем средствам, о которых Он сообщил нам. И для этого нет молитвы, подобной молитве «Ихдина сират аль-мустаким», «Сират аль-ладина ан'амта алейхим». «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил Ты благодатью». Затем, рассказывая о том, что такое истинное покаяние, он изрекает: «Тот, кто стойко ищет Бога, тот находит Его. И он не только находит Его, но я также верю в то, что он видит Его. Для обретения мирских знаний придется потратить много времени и денег. И эти знания четко и ясно объясняют правила обретения духовных знаний». Хазур поясняет, то есть, как правило, для приобретения мирского образования приходится много трудиться и расходовать много денег. То же самое правило действует и для обретения духовных знаний. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: наша вера состоит в том, что человек, начинающий обретать духовные знания, должен узнать о существовании Бога, затем узнать о Его качествах. И его знание должно быть таким, чтобы достигнуть уровня твердой убежденности, и тогда ему будет сообщено о сущности Всевышнего Аллаха и Его совершенных атрибутах.
И тогда из его души вырвется крик, что она нашла Бога и обрела полную удовлетворенность. Появляется такая вера в существование Всевышнего Аллаха, что она достигает уровня твердой убежденности, и человек ощущает, словно он видел Бога, и он уже обрел знания о Его качествах. И тогда он начинает испытывать отвращение к греху. И его природа, которая раньше склонялась к греху, теперь отстраняется от него, и он начинает испытывать отвращение к нему. Это и является покаянием. Затем, для обретения более глубокого понимания Бога, разъясняя слова Ихдина Сират аль-Мустаким, «Веди нас путем прямым», он изрекает: в суре Аль-Фатиха мы научены следующей молитве «Ихдина Сират аль-Мустаким, Сират аль-Ладина анамта алейхим». «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил Ты благодатью», которая читается 5 раз в день. В таком случае, почему отрицается обретение этой милости кем-то из ума святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Разве той благодатью, о которой просили у Всевышнего Бога и которая была дарована пророком, являются дирхемы или динары? Очевидно, что пророкам миром была дарована благодать разговора и общения с Богом, благодаря чему их понимание Бога достигло уровня твердой убежденности. И проявление разговора с Ним было подобно Его лицезрению. Хазур поясняет, это означает, что приближение к Аллаху было очень большим. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает: так что эта молитва «О Бог, укажи нам тот путь», следуя по которому мы тоже стали наследниками той благодати, не означает ничего другого, кроме мольбы о даровании чести, общения и разговора с Богом. Некоторые невежественные в этом месте говорят, что эта молитва означает только мольбу об укреплении веры и о даровании способности совершать добрые дела и тех дел, из-за которых ты будешь доволен нами. Но эти глупцы не знают, что укрепление веры или совершение добрых дел и действовать согласно угождению Всевышнего Бога, все эти вещи являются результатом совершенного понимания Бога. То сердце, которому не дарована никакая часть из глубокого понимания Всевышнего Бога, тоже бывает лишенными крепкой веры и добрых дел. Благодаря глубокому пониманию в сердце возникает страх перед Всевышним Богом, и благодаря глубокому пониманию Бога в сердце вскипает любовь к Богу, так же, как в мире тоже видно, что страх и любовь возникают из-за глубокого знания. Если в темноте рядом с вами стоит лев, а вы не знаете, что это лев, и даже более того, вы думаете, что это баран, то вы не будете испытывать никакого страха перед ним, но как только вы узнаете, что это лев, то вы как безумный побежите от того места. Также, если вы считаете лежащий где-то в лесу бриллиант, стоимость которого многие сотни рупий обычным камнем, то вы нисколько не будете заботиться о нем. Но если вы узнаете, что он является бриллиантом, обладающим такой большой ценностью и великолепием, то тогда вы обезумите от любви к нему, и насколько будет возможно, вы будете стараться обрести его. Так что стало ясно, что вся любовь и страх зависят от глубокого знания. Разве человек может вложить свою руку в ту нору, о которой ему стало известно, что в ней находится ядовитая змея? И также человек не может оставить того дома, относительно которого он твердо убежден, что под ним закопано большое сокровище. Теперь, поскольку всякий страх и любовь зависят от глубокого знания, поэтому ко Всевышнему Богу человек может полностью склониться только тогда, когда у него будет глубокое понимание Его. Во-первых, он должен узнать о Его существовании, затем для него должны стать понятны Его качества и совершенные силы и способности. Такого рода глубокое знание не может быть даровано никому, кроме того, кому дарована честь общения со Всевышним Богом. И затем, посредством знания от Аллаха, он стал твердо убежден в том, что он является знающим все сокровенное, и он такой всевластный, который делает что угодно ему. Значит, истинной благодатью, это та благодать, о которой зависит сила веры и праведные дела, является общение и разговор со Всевышним Богом, благодаря чему, во-первых, становится известно о Его существовании, и затем получается весть о Его силах и способностях. Затем, в соответствии с этой вестью, человек своими собственными глазами видит эти Его силы и способности. Это и есть та благодать, которая была дарована пророкам миром. И затем этой умме было повелено: «Просите у меня этой благодати, и я дам вам тоже». Так что то сердце, которое испытывает жажду и спит эту благодать, несомненно получит эту благодать. Затем, проливая свет на необходимость обретения глубокого понимания Бога с целью совершения благих дел и отстранения от пороков, он изрекает:
Всякое счастье вращается вокруг понимания Бога. И та вещь, которая является удерживающей от сатанических страстей и сатанических нашептываний, называется совершенным пониманием Бога, благодаря чему становится известно, что Бог существует, и Он является всевластным и наказывающим суровой карой. Это есть тот рецепт, который бросает на высокомерную жизнь человека молнию, сжигающую ее и превращающую в прах. Так что до тех пор, пока человек не доходит до границы уровня Аманту Билля, уверования в Аллаха, и вступает на путь Рафтулла, познания Аллаха, невозможно его спасение от грехов. И спасение от грехов посредством обретения глубокого понимания Бога и твердого уверования в Его атрибуты является такой истиной, которую невозможно отвергнуть. Наш ежедневный опыт является доказательством того, что человек не подходит близко к тому, чего он боится. Например, если известно, что тот, кого жалит змея, умирает, то есть ли такой разумный человек, который вложит свою руку в ее пасть? Он даже не захочет подойти к той палке, которой была убита ядовитая змея, потому что он думает о том, чтобы яд, убитый этой палкой змеи, не причинил ему вред. Если кому-то известно, что в таких-то и таких-то джунглях есть лев, то невозможно, чтобы он совершил путешествие через эти джунгли, или, по крайней мере, сделал это один. Даже у детей есть в сущности понимание того, что когда их убеждают в опасности какой-то вещи, то они начинают бояться ее. Так что до тех пор, пока человек не обрел глубокого понимания Бога и твердо не убежден в том, что грехи являются ядом, то нет никакого иного пути, даже если это самоубийство, якобы во имя Аллаха, или кровь жертвенных животных. Никакой иной путь не может спасти его и не может уничтожить его грешной жизни. Будьте убеждены в том, что поток грехов и река личных страстей не могут быть остановлены до тех пор, пока человек не обрел сияющей убежденности в том, что Бог существует, и Он обладает таким мечом, который обрушивается на каждого непокорного, подобно молнии. До тех пор, пока в человеке не появилось такой убежденности, он не может спасти себя от греха. Если кто-то скажет, мы уверовали в Бога, и мы также верим, что Он наказывает непокорных, но грехи не отдаляются от нас, то в ответ я скажу, что это является ложью и ошибкой души этого человека. И между истинной верой и истинной убежденностью и грехом существует вражда. Там, где есть истинное понимание Бога и сияющая убежденность в существовании Бога, там не может оставаться греха. Затем еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: необходимо немедленно сделать шаг в сторону познания Всевышнего Бога. Всевышним Богом бывает удовлетворен тот, кто познал Его, а тот, кто не делает к Нему шага с правдивостью и преданностью, молитва того не принимается явным образом, и в ней остается какая-то темная часть. Если вы продвинетесь в сторону Всевышнего Бога, то Он продвинется к вам больше, чем вы к Нему. Но необходимо, чтобы вы двинулись навстречу к Нему первым. Если мы не движемся к Нему навстречу, то ожидать от Него чего-то будет просто недомыслием. Обычай Аллаха продолжается таким образом, что со стороны человека совершается какое-то действие, и затем в ответ на это происходит действие Всевышнего Бога. Если какой-то человек закроет все двери своего дома, то это закрытие двери будет его действием, и ответным действием Всевышнего Бога будет то, что в этом доме установится темнота. Но человек должен проявить терпение на этом пути. Некоторые люди жалуются о том, что они совершали всякие добрые дела, совершали молитву, держали пост, давали подаяние и усердствовали на пути Аллаха. Такие люди являются вечно несчастными, потому что они не веруют во владычество Всевышнего Бога и не делали все дела ради Всевышнего Бога. Потому что если какое-то дело сделано ради Всевышнего Бога, то невозможно, чтобы Он дал пропасть ему тщетно. И Он воздает за него воздаянием в этой жизни. По этой же причине во многих людях остаются сомнения и подозрения, и им неизвестно, существует Бог или нет. Если есть какая-то одежда, то обязательно есть тот, кто сшил ее. Есть часы, которые показывают время. И если какой-то человек найдет часы даже в джунглях, то у него появится мысль, что есть тот, кто изготовил их. Так что посмотрите на дела Всевышнего Бога, как много видов часов Он сделал, и как много существует видов чудес природы. С одной стороны, они являются доказательством доводов разума, а с другой стороны, они являются такими знамениями, которые заставляют человека уверовать в то, что существует такой Бог, который обладает великолепными силами и способностями. Во-первых, Он проявляет свое желание своим избранным людям. Это есть та весомая и важная вещь, с которой приходят пророки и которая называется пророчеством.
Затем в другом месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: корень религии лежит в познании Бога и глубоком понимании Божьих благ. Ее ветвями являются праведные дела, ее цветами — высочайшие нравственные качества, ее плодами являются духовные благословения и очень чистая и прекрасная любовь, которая создается между владыкой и его слугой. И пользование этими плодами является воздаянием за духовную святость и чистоту. Совершенная любовь создается благодаря совершенному и глубокому пониманию. И страстная любовь к Богу закипает в соответствии с глубоким пониманием Его. И день, когда возникает любовь к Его сущности, является первым днем нового рождения человека. И этот час является первым часом нового мира. Затем он изрекает: Бог является таким жемчугом, после знакомства с которым человек смотрит на мирские вещи с таким презрением и пренебрежением, что ему приходится принуждать себя смотреть на них. Так что желайте глубокого понимания Всевышнего Бога и идите к Нему, потому что в этом и содержится успех. Затем он изрекает: богобоязненность человека, его вера, его поклонение Богу, его чистота — все это приходит с неба, и от милости Всевышнего Бога зависит, сохранит он это или удалит это. Так что истинным глубоким пониманием Бога называется то, когда человек считает себя лишенным всех сил и ничем, и, припав к порогу Аллаха, он с искренностью и смирением просит милости у Всевышнего Бога и просит у Него тот свет глубокого понимания, который сжигает личные страсти, и Он, Всевышний Бог, создает в нем свет и особое рвение в совершении добрых дел. И затем, если он получит какую-то часть из Его милости, и какое-то время он получает широту и открытость сердца, он не должен проявлять высокомерие и гордость. Более того, он должен увеличиваться в смирении и искренности, потому что чем больше он будет считать себя ничем, тем ближе он будет находиться к Аллаху, и тем больше свет Всевышнего Бога будет низводиться на него, что даст ему свет и силу. Если человек будет обладать такой верой, то можно надеяться, что по милости Всевышнего Аллаха его нравственное состояние станет прекрасным. Если кто-то в мире считает себя чем-то значимым, то это тоже считается высокомерием. И это делает состояние человека таковым, что он начинает проклинать других и считать их низкими. Затем он изрекает: «Все эти вещи я повторяю снова и снова для того, чтобы стало ясно, что Всевышний Бог, который пожелал создать эту общину, имел цель восстановить то истинное глубокое понимание Бога, которое исчезло из этого мира, и ту истинную праведность и чистоту, которую не найти в наше время». В связи с этим Хазрат Обетованный Мессия мир ему также изрекает: «Поскольку в настоящее время в мире увеличились также порочность и безнравственность, и не видно путей, ведущих к Богу, позволяющие познать Его, то Всевышний Бог создал это движение, и только по своей милости и благородству Он возлик меня для того, чтобы я сообщил о нем тем людям, которые не знают Всевышнего Аллаха и пренебрегают им. И не только сообщил им о нем, но и более того призвал их к тому, чтобы они пришли сюда с правдивостью, терпением и преданностью, чтобы я показал им Всевышнего Бога. На основании этого Всевышний Аллах, обратившись ко мне, сказал: «Анта минни ва анна минка», то есть «ты от меня, я от тебя». Хазур поясняет: то есть «ты явлен мной, и я проявлен тобой». Это та цель, ради которой он был воздвигнут, чтобы он создал такого рода глубокое понимание Всевышнего Бога. Такое глубокое понимание Всевышнего Бога, словно мы видим Всевышнего Бога, и чтобы каждое свое действие мы совершали, помня о любви к Богу и страхе перед Ним, чтобы в нас создалось такое глубокое понимание Бога, которое сожгло бы все наши грехи, и чтобы мы стали достигающими цели Его воздвижения. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность и силу действовать в соответствии со всем вышесказанным и понимать Его истинный дух. Тело покойного, которое должны были привезти для прочтения за упокойный, уже привезли. После молитвы будет прочитана молитва джаназа. «Я выйду из мечети, вы останетесь в мечети, и, стоя в ней, вы примете участие в заупокойной молитве». Эта заупокойная молитва будет по уважаемому Абдуль Субхану Манан Дина. Он был сыном Абдуль Манана Дина. Ему было 72 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был одним из первых мусульман Ахмади, которые приехали сюда, в Англию. Он приехал сюда в 1945 году. Он в течение 30 лет служил в отделе Аманат, хранения вещей, во время Джалса Салана.
Он был одним из первых мусульман Ахмади Англии. Он был двоюродным братом Насира Дина Сахиба. Как я уже сказал, после пятничной молитвы будет прочитана заупокойная молитва по нему. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.